полол. Да, хорошая улыбка. Малол. Малол. Теперь фразы. Во дворе лаял пес. Во дворе лаял пес. По реке плыл плот. По реке плыл плот. Хорошо. Котенок лакал молоко. Котенок лакал молоко. Отлично. Павел пригладил волосы. Павел пригладил волосы. Хорошо, чуть-чуть сбился. Нил получил письмо от Михаила. Нил получил письмо от Михаила. Нил получил письмо от Михаила. Так. Я нашел и положил в банку много червей. Я нашел и положил в банку много червей. Так. Летом я молотил зерно и работал на веялке. Летом я молотил зерно и работал на веялке. Так. Отец служил на флоте и плавал на подводной лодке. Отец служил на лодке и плавал на подводной лодке. Отец служил на флоте. Отец служил на флоте и плавал на подводной лодке. Еще раз, потому что ты тут кое-что проживал. Я тебе повторю. Отец служил на флоте и плавал на подводной лодке. Отец служил на флоте и плавал на подводной лодке. Да, на самом деле на подводной лодке не плавают, а ходят, но это логическое предложение. Солдат доложил, что выполнил задание. Солдат доложил, что выполнил задание. Выполнил. Да. Петя сломал, а потом наладил велосипед. Ой, что у меня пропало. Петя сломал. А потом наладил велосипед. Петя сломал, а потом наладил велосипед. Да, тоже полностью жевал, звуки пропустил, кое-где пропустил. Давай еще раз. Петя сломал. Петя сломал, а потом наладил велосипед. Да, много, конечно, звуков «л». Пропускаешь. Володя забыл, куда положил пенал. Володя забыл, куда положил пенал. Так. Во дворе полаял и замолчал пес. Во дворе полаял и замолчал пес. Кот ловил мышку, но не поймал. Мышка убежала. Кот ловил мышку, но не поймал
Мышка убежала. Пол около стола. Стол около кола. Пол около кол. Кол около стола. Стол около кола. Да, это скороговорка вообще-то. Но тебе еще Ну рановато да. эту скороговорку произносить. Давай-ка еще раз. Стола получилось мягко. Пол около стола. Кол около стола. Стол около кола. Стол около кола. Ну, почти все скрестилось, но ее еще рано говорить. Здесь сочетание такое, что трудновато. Так, это все. Здесь